Моя классуха из прошлой школы брала телефон моих одноклассников, читала их переписки в то время, как все были на физкультуре. И вот один раз она добралась до моего телефона. Чтобы вы понимали, я чищу переписки в своем телефоне всегда. В этот раз я ничего не очистила. Так вот, мы все пошли на физру. Секундочку, физра — это мой самый любимый урок. Потому что это самый легкий урок, который есть в школе. Тем более я обожаю спорт. Поэтому заставить меня пропустить физру просто невозможно. Вот мы уже всем классом делаем разминку. Одной из девочек пошла кровь из носа. Тренер сказала мне, чтобы я отвела эту девочку в медпункт. Ну и я пошла туда с этой девочкой. Врач сказала, что у девочки повышенное давление, чтобы она шла домой. А для начала нужно предупредить классуху. Ну, чтобы она позвонила родителям этой девочки. Со своей одноклассницей поднялись на 3-й этаж. Открываю дверь, и знаете, что я вижу? Классуха пялится в мой телефон и даже не оторвала взгляд, когда мы вошли. Стою и думаю, вот